Люблю я виноделье как процесс, контакт с природою и все такое. С вином у древних в мозг проник прогресс. Глушили крепко, крепкое и молодое. Ведь без него не сочиняются стихи, и музыка, и театральное кривляние, и теорем не выводили б греки-мужики. Не те без Бахуса любовные волнения. Спортсмен без допинга не супермен. Оратор без спиртного сломанный динамик. Политик без бухла дешевый бизнесмен. Любой трезвый проект заведомо Титаник. Наука и культура все через вино. Фантазию из бочки кратером черпай. Грекам в подвале, словно нам в кино. С глотками вдохновенья проникай. Я хоть не грек, но виноделие люблю. Сорвал громоискристое и пережвякал. Бродит оно, я в погребе стою. Вон Бахус в умилении заплакал. Я извещаю всех, когда иду творить, купировать, чтобы улучшить послевкусие. А дегустатору, ну нереально, чтоб не пить. Быть дегустатором — большое счастье. А если вдруг не рассчитаю силы я, родня вся знает, где меня искать. Какое счастье, крепкая семья! Крепким папулю легче подымать.